Для мене велика честь бути сьогодні тут з вами, в день, коли випускники отримують диплому в одному із кращих вищих навчальних закладів нашої держави, історичний витоки якого засвідчують довгу історію його престижності в Європі. Хочу поділитися з вами сьогодні висновками свого власного життя. Из своего властного политического опыта. Всего три выставки. Ничего абсолютно радиозного. Просто три выставки. Для меня большая честь быть с вами сегодня на вручении дипломов одного из самых лучших университетов мира. Я университетов не оканчивал, но сегодня я в каком-то смысле как никогда приблизился к окончанию университета. Today I want to tell you... Хочу рассказать вам три истории из моей жизни. И все. No Ничего грандиозного, просто три истории. Знания, которые вы получили сегодня в этих стенах, ваш характер, доля, жизнь, принаймней карма, вам поможет найти правильную ответ. Носи питания Вам придется на что-то положиться, на свой характер, судьбу, жизнь, карму, что угодно, потому что уверенность, что все точки выстроятся в четкий путь, заставит вас слушать свое сердце даже в том случае, если вам покажется, что вы сбились с хорошо протаренной дорожки. Я, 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 по голове, дуже и дуже часто. То с моего могу вам сказать, не втрачайте веры. Вам треба знайти в своєму житті те, що ви любите. Це дуже важливо і для роботи, і для інших стосунків. Ваша робота буде важливою більшою частиною вашого життя. І єдиний спосіб бути повністю задоволеним вашим життям це робити завжди те, що, на ваш погляд, є справжнім великим ділом. Висновок, шукайте то, что любите. Шукайте, пока не найдете. Не забудьте. Зупи... Иногда sometime жизнь life, бьет ты вас ты по голове кирпичом. Не теряйте веры. Я убежден, что единственное, что помогло мне продолжать работать, была моя любовь к делу. Вам надо найти то, что вы любите. И это также верно для работы, как и для отношений. Ваша работа заполнит большую часть жизни. И единственный способ быть полностью довольным — делать то, что, по-вашему, является большим делом. И единственный способ делать великое дело — любить то, что вы делаете. Если вы еще не нашли своего дела, ищите, не останавливайтесь. Третья история про життя и смерть. Років до 33 я не звертала увагу на такий вислів, якщо ви кожен день живете як останній, коли нибудь це справдиться. Моя третья история про смерть. Когда мне было 17, я натолкнулся на цитату, что-то вроде этого. Если вы живете каждый день так, как будто он последний, когда-нибудь вы окажетесь правы. И Підступила до мене дуже близько, ближче, ніж зараз в своєму віці я знаходжусь до неї. Переживши цю хвилину, можу вам сказати, ніхто не хоче помирати, але все рівно смерть. Пункт призначения для кожи, смерть там. тогда подошла ко мне ближе всего. И надеюсь, ближе всего на следующие несколько десятков лет. Пережив это, я теперь могу сказать следующее с большей уверенностью, чем тогда, когда смерть была полезной, но чисто абстрактной концепцией. Никто не хочет умирать. Даже люди, которые хотят попасть в рай, не хотят умирать, чтобы туда попасть. И все равно смерть пункт назначения для всех нас. Смерть. Але це є правда: час людини дуже обмежений. І тому висновок свого досвіду вам пропоную наступний: не живіть чужим життям, не марнуйте час, не потрапляйте в кавкан догми, яка радить жити чужими думками. Не дозволяйте галасу чужих думок перебити ваш внутрішній голос. І саме головне. Маєте хоробрість іти за своїм серцем і за своєю інтуїцією. Вони якимсь певним чудом точно знають, чого ви хочете справді в цьому житті. Все інше вторий... Простите за такий драматизм, але правда. Ваше время ограничено, поэтому не тратьте его на то, чтобы прожить чью-то чужую жизнь. Не попадайте в ловушку догмы, которая учит жить в соответствии с мыслями других людей. Не позволяйте шуму чужих мнений перебить ваш внутренний голос. И самое важное, имейте храбрость следовать своему сердцу и интуиции. Они каким-то образом уже знают то, кем вы хотите стать на самом деле. Все остальное второстепенно.